Михаил Маркович, вы говорили сегодня, что это был выстрел в Харьков. Ну, Савик, вы были у нас в гостях в Харькове и во время, я помню, во время матча Евро-2012. Вы могли обратить внимание, что ни я, ни Геннадий Кернес, мы не прячемся от людей на улице. Мы ходим по тем же самым улицам, по которым ходят харьковчане. Встречаемся с ними и чаще всего видим улыбки и добрые взгляды. Геннадий Кернес очень любит Харьков. Беззаветно любит Харьков. Для него это для них, как ребенок. Поэтому на сегодняшний момент я не вижу ни одной причины, кроме политической, которая можно было таким циничным, наглым образом попытаться брать из жизни, значит, из активной политической жизни человека, который... Сегодня фактически в городе Харькове старался соблюдать такой паритет, чтобы не было проблем в том противостоянии, которое сегодня происходит в, нашем, в нашей стране. Да, конечно, случались были ситуации, когда били людей, там, со стороны Евромайдана, и вот буквально вчера избили очень жестоко представителей антимайдана. Были случаи, даже когда у нас 14 марта расстреляли двух молодых ребят, но если взять по большому счету, то ситуация в Харькове гораздо спокойнее, чем в некоторых других с нами областных центрах. И, на мой взгляд, этот выстрел был в сердце Харькова, а значит, в сердце Юго-Востока. По большому счету эта пуля предназначалась миллионам людей, которые Сегодня задают вопрос: а что дальше? Ну вот сегодня покушение на Геннадия Кернеса. Дальше что? До какой степени еще будет раскручиваться вот этот маховик противостояния? Сколько должно быть пролито крови, чтобы наконец-то политики сами сказали себе, а потом и людям: давайте остановимся, это путь в никуда к нам. Мы... Там дальше черта, которую переступить, уже назад не вернется.